Кисуля. Кисуля? Какая тебе нахрен кисуля? Все, я отказываюсь быть добрым полицейским. Слушай, его проще пристрелить, чем допрашивать. Вообще-то в чем-то он прав, Костина. Кисуля. Гусев, не беси, а? Ты подумай лучше, как его раскрутить. Явно же этот отморозок курьера смочил. Гирю на голову ему, клемму на уши. Угу. Аргумент номер 1. Аргумент номер 2 усовершенствованный. Ну или кувалду. Точно, кувалду. Кувалда! Кувалда! Детектив Кувалдин, прошу любить и жаловать. Ну что, приступим? Фамилия? Я уже говорил. Так, Анохин, просто рассказывай, как ты курьера порешал. Да не трогал я его. Пиздишь. Зуб даю. Пальцем до него не дотронулся. И снова мимо. Анохин, рассказывай. Чистосердечное, как говорится, смягчает. Ты виделся с курьером в день его убийства. Ну виделись, и чего теперь? Значит, дело вот так было. Он к тебе приехал, товар привез, у тебя денег не было, вот ты его и порешал. Так? Так. Да не так. А как? Да никак. Встретились, побазарили. Черт, да нафига вы этого чехарика привели? У вас что, новые пытки в ментовке такие? Не отвлекайся, Анохин. Встретились, побазарили, что дальше? И разошлись дальше, как в море корабли. Ты его сначала прирезал, а потом разошлись, как в море кораблей. Да не резал я его. Правильно, не резал. Ножевых ранений не было, зато были следы от побоев и удушения. А вот не выйдет на меня мокруху повесить. Я такой херней не занимаюсь. Слушай, его проще пристрелить, чем допрашивать. Да вы что, офигели? У меня права есть, конституция и Так, все такое. Анохин, все, кончили игры. Фамилия. Господи, да сколько можно? Фамилия. Анохин. Имя, отчество. Илья Александрович. Дата рождения. 23 мая 95-го. Господи, да уберите этого придурка. Я все скажу, это я курьера задушил. Ну, Дайте умыться. в тюрьме умоешься. Спасибо, выручу. Земля круглая. Встретимся еще. Ага, на суде. Значит, вы утверждаете, что не знали покойную? Но я предпочитаю одеваться в Европе, а не пользоваться услугами местных швей. Хорошо. Хорошо. Алло, Костина, ты где? Да это Шубина как кремень, я не знаю, что с ней делать. Да, давай. И кувалду тащи. Ага, давай. Швейцарские ученые доказали, что собаки не умеют обманывать. Так. Значит, вы утверждаете, что не пользуетесь услугами местных модисток? Никогда. А как вы тогда объясните тот факт, что вы оказались у ателье прямо в момент происшествия? Чистая случайность. А вот нос господина Кувалдина говорит, что это неправда. А при чем тут нос какого-то господина Кувалдина? При нем. При мне, извините. Это что, шутка? Так, тут вопросы я задаю, вообще-то. Вернемся к нашим баранам, то есть модисткам. Вы как к ателье попали? Ехала на машине. Зазвонил телефон. И я встала около ателье. Понятно. А кто звонил? Моя маникюрша.
Мой парикмахер. Моя экономка. Учитель сальсы. Может, вы еще на это швею намекнете? Ну как, я все пропустила? Мадам, значит, все отрицает. Говорит, что к местным модисткам ни ногой, ни рукой, ни головой, ничем. Но мне кажется, брешет. А я ее понимаю. Шубина! Шубина! Что на вас надето? Деловой костюм. Дизайнерский. От итальянского кутюрье. Скажите мне, Шубина, а этот итальянский кутюрье случайно не Перепельченко Галина Петровна? 75-го года рождения, найдена сегодня у себя в квартире с ножевыми ранениями в районе печи. Вот сука. Так а зачем вы убили портниху, Шубина? Она обещала рассказать всем, что я одеваюсь у нее, а не в Европе. А это грозило потерей лайков, репутации. И вообще, я бы вылетела из Инстаграм. Вы знаете, что такое потерять все это? Вы знаете вообще, кто я? Я Инстаграм-звезда, Шубина, нижнее подчеркивание, Марианна. Не тронь, ментяра! Я ничего не сделала! Хорош, ты что-то не сделал. Что скажешь? Твои подельники тебе еще вчера сдали. Ты мне на уши-то не ссы. Какие подельники? Твои подельники. Чистые. Чистая? Мылась, что ли? Ну, мылась, и чё? Ты это мылась, не мылась, это не важно. Ты мне лучше скажи, где ты была вчера с 23:00 до 2:00. Где? В Караганде. Может, кабак какой-нибудь там, Караганда. Слушай, ну не знаю. Ты мне тут не прыскай. И Караганду проверим, и докажем, что это ты со своими товарищами хату вынесла. Поняла? И найдем, кто тебя навел. А хуху не хуху? А не хухо. Слушай, ты по-хорошему нам скажи, кто тебя навел, пока мы добрые. Ага, скажу. Конь в пальто. Кувалда, ты чего? Ты что-то простыл. И когда меня забирают в ментовку, я всегда принимаю античихнин. Античихнин – лучшее средство для иммунитета. Стоп, Олесь. Ну опять, ну блин, ну опять, вот держи ровно эту пачку. Ну что за фигня? То так. Я вообще, Миш, скажи, как надо держать просто. Ты вытаскивай сначала. Ровней, держи Леш, просто. ровней там камеру. Ну что сложно, блядь, Олесь, я не знаю, мы уже полчаса идем с этой рекламой, мы не можем сделать. Я херею, блядь. Просто, ты думаешь, почему пачка-то термятная? Ты думаешь, она наконец это утвердят вообще? Нет, ну, Артур!